Ну как можно серьезно на тебя смотреть с такими волосами? В общем, русский язык отсутствует. Вот это хорошо. Вот это очень хорошо, это очень классно. Оно сияло, вот ты сидела, с Ализе общалась, и оно прям переливалось. У меня будет моя фамилия, у меня своя история, и, слава богу, меня там понимают. Ребят, я должна молчать. Я там его чуть-чуть надрессировала, самую малость. Такая мамка я. Во-первых, тебя поздравляю с помолвкой. Спасибо. Помолвка, пожалуйста, можно в камеру вот это вот. Всем теннис, с вами Павел Кислый, вы на канале First and Red, и это наша новая серия выпуска First and Tour, как вы могли понять по триумфальной арке из Парижа. Прямо сейчас здесь проходит квалификация, а совсем скоро начнется основная сетка второго турнира Большого Шлема в этом году – Ролан Гаррос. Мы для вас запишем очень много крутых эксклюзивных материалов с нашими амбассадорами, посетим много крутых и ярких ивентов, проведем прямую трансляцию с одним из наших амбассадоров на нашем YouTube-канале. Ну и, конечно же, у нас будет включение в студию Hardcourt также с одним из наших амбассадоров. Поэтому, чтобы все это не пропустить, дорогие зрители, подписывайтесь на наш YouTube-канал, подписывайтесь на наш Telegram-канал, потому что там будет очень много лайв-контента, кружков, всякое много фотографий, в общем, именно антуража, энергии Парижа. Все ссылочки вы найдете в описании под этим видео. Ролан Гаррос, ля бутик. Давайте зайдем, посмотрим, что там продают. Ну а потом пойдем на первое мероприятие с нашим первым гостем. Пока классика. Шоп с официальным мерчом турнира. Les heures passent une à une, la tête en l'air, j'entr'aperçois. Так, друзья, смотрите, вы должны понимать, что это не официальный большой магазин Ролан Гаррос, который присутствует на территории, собственно, самого стадиона. Это просто небольшой такой шоп здесь рядом с Триумфальной аркой. Поэтому чего-то экстравагантного я не ожидал здесь найти. Но самое главное, что здесь есть то, зачем охотятся, в принципе, все туристы. Это полотенца, которые, вот они, в свернутом виде, конечно, но такое полотенце стоит 80 евро, чтобы вы понимали. Конечно же, здесь есть базовые белые бейсболки с логотипом Ролан Гаррос. Хорошего качества, хороший хлопок, очень плотные, кепки классные. Ну и шоперы. Вот есть побольше, есть поменьше, еще меньше, есть еще больше. В общем, это все для вас, дорогие зрители, прикупили. Сейчас мы пойдем подписывать всю эту красоту для вас. И потом, чуть-чуть попозже, в следующих выпусках First and Tour мы вам расскажем, какие условия для участия в розыгрыше, что это за розыгрыш. Пока что мы просто приобрели это все для вас. И Жо де Сен, Шонс-Элизе играет прямо сейчас. Давайте пойдем в место, где, собственно, один из наших гостей, гость первого нашего выпуска, все это дело красивенько для нас подпишет. Пойдемте. La nuit est claire et pas à pas, les heures passent une à une, la tête en l'air, j'entr'aperçois les mouvements de la lune, la nuit est claire et pas à pas. Итак, друзья, а вот и наш первый ивент. Флагманский магазин Nike в Париже. Арина Соболенко за моей спиной. И это наш первый гость. Давайте войдем и поздороваемся с Ариной. Это то, в чем будет играть Арина, а именно вот это вот платье, которое очень быстро разлетелось. Ну что сказать, очень красивый красный цвет, очень легкий материал. Получается такой вот, как красный колокольчик такой, цветочек. Нет, цвет реально красный, офигенный. Я надеюсь, что было бы круто, если бы мужская коллекция имела вот в себе вот такой красный цвет, как здесь представлен. Он такой прям лавовый, я бы даже сказал цвет, а не просто красный, лавовый.
Вот это уже, ну, учитывая, что будет 31 градус жары, это уже слишком плотно, это уже жарковато. Вот, ну, по этой модельке ничего сказать не могу, не пробовал. Вот, что касается вот этого, эту модель хорошо знаю, сам ношу, нет, на самом деле это тоже все шутки, юмор. Ну, чтобы вы понимали, как в этом платье все устроено. Вот здесь красная зона, бикини уходит, и здесь вот шортики. Пожалуйста, мяч сюда, вот кармашек вставляется. Вот. Это то, в чем будет играть Арина. Кроссовки. Nike. Vapor 12. Подошва елочка для грунта. В черном цвете. То есть, вот как я представляю, вот так это все будет выглядеть. Сам играю в таких, только у меня для харда. Для грунта у меня тоже есть, но я их еще не пробовал. Поэтому сказать ничего не могу. Носки Nike Everyday Elevated. Только у Арины они коротенькие, прям вот едва-едва видны. Еще из интересного это банданы, повязки на голову. Ну, точнее, повязки на голову. Ну и все, и в красном цвете топик. Что насчет тебя? Я думала, что кто-то подгонял тебя. Или у тебя всегда была воля внутри, чтобы стать такой великой чемпионкой? Я не знаю. Думаю, у меня всегда была эта страсть к спорту, и я всегда хотела быть лучшей на тренировках и на турнирах. Думаю, хорошо то, что мои родители меня особо не подталкивали. Единственное, что они говорили, если тебе нравится, если ты хочешь этим заниматься, продолжай. Мы сделаем все, чтобы тебя поддержать и оплатить все это. И они действительно расстраивались только когда я разбивала ракетку или ломала ее, потому что это было довольно дорого в то время. Так что да, они не были такими навязчивыми и сумасшедшими родителями. То есть ты ломала ракетки, когда была маленькая? Да, думаю, не слушайте, это не для ваших детей, не слушайте это. Но я сломала, наверное, 7 ракеток до 12 лет. То есть с 6 до 12 за 6 лет примерно. Ну, не знаю. Помню, 3 года назад или около того ты пыталась выиграть свой первый турнир серии «Большого шлема», который тебе долго не давался. И вот 3 года спустя ты здесь, в Париже, в роли главного фаворита. Изменилось ли твое мышление, чтобы достичь такого уровня уверенности, который у тебя сейчас есть? Да, думаю, причина, по которой я выиграла свой первый большой шлем, заключается в том, что я изменила свой подход к теннису. Раньше я работала с психологами и сильно полагалась на них, чтобы решать проблемы. Но потом я взяла ответственность за свои действия на себя и стала более спокойной и уверенной на корте. Думаю, это очень помогло мне больше верить в себя, доверять себе и лучше контролировать свои эмоции. То есть это то, над чем ты пытаешься работать? Да. Чтобы больше контролировать свои эмоции? Ну, думаю, раньше я была более эмоциональной, чем сейчас, и могла проиграть все только из-за того, что уступила одну свою подачу. Мне нужно было что-то изменить, если я хотела выиграть шлем. Это было то, что обязательно остановило бы меня в какой-то момент, и я очень рада, что смогла это преодолеть. То есть это о том, чтобы стать спокойнее и меньше проявлять эмоции на корте. Но ты все еще очень эмоциональна. И если сравнивать с другими, ты часто не сдерживаешь себя, и фанатам это нравится. Думаю, это действительно хорошо. Быть собой, понимать себя. И я чувствую, что нет правильного или неправильного. Есть то, что подходит тебе больше. И мне очень помогло понимание. Окей, если я слишком сдерживаюсь, потому что есть теория, что ты должна быть спокойной, контролировать себя, ничего не показывать, это не всегда работает. Я просто поняла для себя, что иногда хорошо просто бросить ракетку, ударить ей по корту, выпустить все, что накопилось внутри. И это действительно помогает мне начать все заново, так что я все еще эмоциональна. Но это своего рода контроль эмоций, понимаешь? Теперь ты нашла золотую середину? Да. А как насчет жизни вне корта? Ты говорила, что пытаешься больше управлять эмоциями на корте. Вне корта ты тоже очень эмоциональна?
Я бы не сказала. Но моего парня здесь нет, так что могу немного слукавить. Я бы не сказала. Хотя у него, наверное, было бы другое мнение. Но нет, в конфликт со мной вступить действительно трудно. Должна сказать, что я человек, который вне корта старается избегать каких-либо противостояний или ссор. Но я могу стать эмоциональной в плане чувствительности, понимаешь? Я могу действительно чувствовать чужую боль. Я имею в виду, чем старше я становлюсь, тем более чувствительной становлюсь. Например, когда смотрю какие-то эмоциональные фильмы, я всегда в конце плачу, чего раньше никогда не было, скажем, лет 5 назад. Так что в этом смысле я могу стать действительно чувствительной. Но сходить с ума или ввязываться в драки, такое случается очень редко. Моя жизнь после карьеры, я не знаю. Я боюсь этой части своей жизни, но я очень надеюсь, что буду, не знаю, в индустрии моды, может быть? Может быть, в индустрии моды, но я также не хочу далеко уходить от тенниса, но точно не собираюсь быть тренером, поэтому не знаю, посмотрим. Может быть, все-таки? Нет, только не тренером. Но если увижу, например, молодого, способного к прогрессу атлета, я готова помочь даже бесплатно, потому что в нем я бы увидела молодую себя и захотела бы помочь. Или, может быть, твою дочь? Да, но только если она захочет. Я не буду той матерью, которая будет кого-то заставлять, чем бы мои дети не решили заниматься. А что насчет ритуалов? У тебя есть какие-то, например, которые помогают тебе сохранять спокойствие внутри? Или ты суеверна, или ты практикуешь медитацию? Так много сумасшедших ритуалов у людей. Я стараюсь не иметь тех, которые я не могу контролировать. В основном все просто. Это как завтрак. Я всегда беру один и тот же завтрак и один и тот же ужин перед матчем. Какой? Перед матчем ужин – это стейк с овощами, иногда немного картошки фри, если честно. Перед первым кругом, но не перед финалом, да? Но не слишком много. Картошка фри – это слабость? Это моя слабость. Когда я вижу картошку фри в меню, а она везде, я такая картошка фри. Где она самая лучшая? В Нью-Йорке, в Аполло бар. Если есть у кого-то хорошее место в Париже с картошкой фри, дайте ей знать, пожалуйста. Я подсела на картошку фри. Это парень, который снимает смешные видео обо мне. Ребята, хотите быть в моем селфи? Что вам больше всего нравится в Арине? Может, какой-то факт или что-то в ней? Страсть, которую она показывает в каждом матче. Она выкладывается полностью каждый раз, когда играет в теннис. И даже если что-то не получается в начале, она никогда не сдается. Она просто борется, борется и борется. Каждый раз стараясь стать лучше. И в итоге у нее получается, верно? Вы видите результаты. Между ней и вторым номером рейтинга много очков. Она очень-очень талантлива. Она очень натуральная, и у нее очень много страсти к игре. Поэтому она номер один. Она лучшая. Отлично. А кто выиграет Ролан Гаррос в этом году? Кто победит в этом году? Она выиграет. Мы не переживаем на этот счет. Ожидаем, что Арина выиграет. Как можно серьезно на тебя смотреть с такими волосами? Да, Я думала, у тебя нормальные волосы всегда были. Нет, у меня ты всегда коротко, кудрявые. потому что Да, был. у меня кудрявые в маму. У меня мама. Красиво, я бы хотела, кудрявые А она волосы. не хочет, наоборот, она хочет прямые. А так всегда вот мучаешь, страдаешь, 3 волосинки на голове, блин, и тут стоит такое. Ну давай, вопросы задавай. Все, мы готовы, я Я спрашиваю. агрессивно настроена. Окей, хорошо. Быстро про ивент Nike, мы на нем. У тебя были разговоры с компанией о запуске собственного логотипа, потому что уже давно пора, и твою именную коллекцию тоже уже давно хочется увидеть. Согласна. Совсем ниже сказанным. Да. Я Ниже тоже. или Я жду. В общем, русский язык отсутствует. Все хорошо. У меня 50% русского языка, 50% английского. И немножко французского сегодня. 3% Merci было. beaucoup. Круассан. Да, круассан. Bonsoir. Нет, конечно же, были разговоры, и мне кажется, очень клевые вещи скоро будут. Вот это хорошо.
Вот это очень хорошо, Это это очень очень хорошо. классно. Я просто все время, как бы, я очень долго сдерживалась, я молчала, я была очень nice, как бы ничего не говорила. А потом в какой-то момент я решила просто быть честной, и я все честные свои отзывы, мне кажется, они меня все ненавидят. Ну ладно, на самом деле, вроде бы не ненавидят. Ну, как бы. Ну, это конструктивная критика от Нет, игрока. я просто честно Всё говорю, честно. и я как бы абсолютно честно. Это не только мое мнение, я разговариваю с девчонками, я как бы, я слышу мнение людей, как бы, кто занимается теннисом, чего им хочется. Я помню, какой Nike был всегда желанный, и вообще не было конкурентов Nike, Да, и вот сейчас как бы это немножко уходит на задний план, и мне не хочется это видеть, и я просто честно им говорю, и вот честно, вот это платье, это, наверное, реально вот самое какое-то оригинальное, необычное, новое и клевое платье, которое, мне кажется, действительно подойдет и понравится многим детям, многим любителям, Так, в соцсетях девушкам. какие отзывы крутые. Все увидели, Реально такие, все вау, это да, очень красный, здорово, я прям очень офигенный рада. такой, вот именно. Я прям вот, честно, я когда слышу такие отзывы, меня переполняет, потому что, ну вот, это то, что мне хочется видеть от Nike, и что мне хочется, чтобы люди вот действительно были, ну, как бы довольны, рады. Не, И вот это прям- зашло всем, вот я тебе скажу, и Спасибо. на Если русскоязычной это так, аудитории спасибо вам большое. 100% очень зашло. Я всегда давала фидбэки, я всегда была честна, я всегда говорила, чего хочется, и я всегда как бы честно смотрела на теннис с призмы вот людей, кто занимается теннисом, потому что мне кажется, что для них мы все делаем, для Конечно. детей, для людей, которые в теннисе, и вот если вам понравилось, спасибо вам. Во-первых, тебя поздравляю с помолвкой. Спасибо. Помолвка, пожалуйста, можно в камеру? Вот это вот. Это самое дорогое, что я видел в своей жизни, честно признаюсь, после жены и дочки. Это чтобы они не обиделись. Вот, а так это прям, ну, оно сияло. Вот ты сидела, с Ализе общалась, и оно прям переливалось. Я хочу одобрить твой Спасибо. будущий брак. Почему? Потому что ты телец, моя мама Я. телец, Джорджиус дева, Дева. мой папа тоже дева. И Мой они папа тоже был девой. 33 года вместе уже с мамой, и так что это вас тоже ждет. Здорово. Да, но дева же знак такой тяжелый, непростой, Ну, или вот он соответствует этим стереотипам, которые на русском языке есть, в русскоязычной А какой аудитории? есть? Я не Ну что знаю. он такой, все должно быть на своих местах, если ты вот там Нет. взял, надо положить на место. Вот Это я скорее такая. А, да? Ну, я как бы, я телец там каком-то овне, что-то там, то есть я не просто телец тоже, но дева, я не знаю, я никогда не привязываю, как сказать, вот стереотипы, да, вот о каждом знаке, мне все равно кажется, что есть исключения, и там в зависимости вот эти все звезды, Да. все может быть по-разному, но я скажу так, что в нем есть какие-то качества, которые вот очень сильно мне напоминают моего отца, и качества, за которые вот я вот прям ну, обожала и любила и ценила своего отца, и поэтому, не знаю, мне кажется, вот это сходится вот между вот девами, потому что у меня папа тоже дева, поэтому... Хорошо, а ты планируешь брать фамилию Фарангулис или оставлять свою планируешь? Нет, я лично, я чувствую, что... Или если я двойную? скажу- Нет, у меня будет моя фамилия, у меня своя история, и, слава богу, меня там понимают. Я все-таки, да, мне хочется фамилию моего отца в историю вписать, вот. Но я думаю, что, конечно, если у нас когда-то будут дети, там будет борьба. Ну, там, да, там придется уже... Ну, я уже проигрываю в этой битве. Так что, да, дети, наверное, будут у нас франгулисы. Хорошо. Пары часто называют друг друга там какими-то милыми словами, там зайка, котик, милаш и так далее. У вас с Джорджиусом есть какие-то такие вот на английском языке, быть может, эпитеты, как вы обращаетесь Но он друг к меня другу? называет, ну, понятно, все вот эти любовные, там, Миамур, как бы все дела, я, как бы, именно вот, там, моя любовь, мне, честно, немножко переклинивает, когда я говорю на русском, поэтому вот и на английском тоже как для меня уже не так любовно это звучит, как бы, поэтому мы на бразильском-португальском, как Миамур. Хорошо. Вот, а если, как бы, говорить к животным, ну, это ужасно сейчас прозвучит, но он меня называет Baby Dinosaur. Не знаю, потому что я как бы не маленькая девочка, ну и как бы есть эти картуны, которые вот маленькие такие динозаврики миленькие, вот поэтому Baby Dinosaur, а я его называю... Ну ладно, я не буду говорить, как он называется, это немножко будет ужасно в контакте. Ну, говорить не надо, я не буду говорить, как я его называю, каким животным. Арина, молчи, пока не услышишь амбассадора Nike круче себя. Я ненавижу этот тренд, ну окей. Наоми Осака. Ребят, я должна молчать. И молчи, пока не услышишь круче себя. Ну, тут все уже будут круче, чем я. Можешь просто Лиз назвать, я скажу круче. Там Майкл Джордан в конце. Ну, ребят, ну там все Спасибо. круче меня. Вот Ну супер, давай, если я бы- буду молчать. Хорошо, давай. Если я делаю вот так, это значит, круче.
Вот так. Ну, типа, Окей, хорошо. Арина, молчи, пока не услышишь амбассадора. Nike круче себя. Наоми Осака. Шелли Энн Фрейзер Прайс. Виктор Вембаньяма. кто это вообще? Хорошо. Не, ну это объективно. Это, кстати, французский лучший игрок. в NBA. Очень высокий, очень Игрок высокий, NBA в данный момент из очень Франции, высокий. Он, кстати сказать. он ростом 2 метра 20 с чем-то сантиметров. Так, давайте продолжим в таком же духе. Элиот Кипчоги. Это человек, который лучше всех и быстрее всех бегал марафоны. Конечно, лучше меня. Симона Байлз. Алексия Путельес. Молодец. Путинцева хотел сказать. Лина. Яник Синер. Франческо Тотти. Да, и да. Александр Овечкин. Ну, он тоже, да. Кевин Дюрант. Конечно. Тири Анри. Я вообще, ребят, ну, конечно, они все лучше меня. Что вы тут? Карлос Алькарас. Конечно. Леброн Джеймс. Мы немножко сломали систему тренда, ну да. Так давай ломать. Не нравится, давай ломать. Ну, я говорю, конечно. Коби Брайант. Давай так. Давай... Нет, стоп, как это переименовать? Тренд, что типа... Арина, просто молчи, говори, и они все... Нет, если ты молчишь, значит, они лучше тебя. Окей. Так получается, что ты лучше всех. Я ржала все это время и говорила. Я уже запутался, честно говорю, в этом тренде. Хорошо, Коби Дорогой Брайант, дневник. Конечно. Криштиану Роналду Конечно, и ребят. Майкл Джордан. Ребята, я вообще лох по сравнению со всеми ими. Ну, конечно, блин. Кто заставлял этот список? Арина, поздравляю с пополнением в семействе. Эш, теперь с вами. Расскажи, пожалуйста, ну, я просто знаю, как это в Беларуси происходит, как выбирают собаку. Там заходят на Куфор, едут в Гомель, смотрят там родословную, выбирают щенка. Там. Как вы выбирали? Почему именно эта порода? И как придумывали имя? Сейчас, секундочку, мне просто нужно отойти от моего позора. Ну все, ну как бы. Самый тупой атлет мира, давайте сделаем тренд, и я просто скажу «я». Так, а почему? У нас было два выбора породы. Это хаски, господи, хаски это так, на будущее. Такса, которая вот такая волосатенькая. Или потом мне часто начали попадаться кавалеры, и я влюбилась в эту породу. Это вот как у тебя сейчас? Да, у меня Кавалер. Чарльз кавалер, да. И они такие милые, такие добрые, такие вроде бы такие вот эти ушечки эти, да. У меня у мамы был спаниель в детстве. Когда я была маленькая, 12 лет жила у мамы спаниель, и вот 2 года, наверное, когда мне было, она умерла, и очень классная порода, вообще очень любят детей, очень добрые. Да. Ну, вообще просто хотелось добрую такую собаку и умную, потому что, ну, понятно, что если бы собака была глупой, было бы маловероятно, что у меня получится надрессировать, а тут как бы хоть кто-то у нас умный. Поэтому, да, и они очень милые, и искали просто, где можно взять, и как бы там 2-3 месяца wait-list, и просто по таймингу так совпадало, что нужно брать в Америке до Indian Wells, и мы нашли в Сиэтле, у меня Джейсон живет в Сиэтле, и мы нашли там заводчика, вот вспомнила слово. И да, и просто я сказала, я вот хочу такой раскраски, и мне прислали 2 фотографии, и вот я когда увидела эти вот на носу такие 2 точечки, вот это сердечко у него тоже на носу, я такая, все. Милота, да. А имя? Как имя Эш, потому что у нас был договор с командой, если я выигрываю US Open, то мы берем собаку. Я давно хотела собаку. Ага. Не хватает успокоения, понимаете? Вот этот вот маленький комочек, который Но собирает оно энергию забирает, да? Вот не когда забирает, а вот как... Набор, как-то вот сердце знаю, успокаивает, как-то, голова. успокаивает. Так. Как бы тут же видно, что успокоение человеку нужно, и вообще команде всей. То есть он у нас emotional supporter всей команды. Да. Вот, и да, и просто как бы нужно было как-то что-то, что относится к US Open, к Нью-Йорку, и мы думали, ну не яблоко же называют, ну не Apple же. И, ну, как-то вот Артур Эш стадион, и как-то Артур, ну, как не хотелось. И Эш, вот Эш хорошо, коротко так. Как-то коротко и мило, мне кажется. Я там его чуть-чуть надрессировала, ну, так мало, самую малость. Хорошо. Такая мамка я на минималках. Молодец.
Какая же Арина крутая. Я просто не знаю, как она находит столько энергии и сил на всех, кто присутствовал на этом ивенте. В принципе, на всех, кто ее окружает. Энерджайзер просто невероятный. Так что ей огромный респект. Дорогие друзья, мы от Арины не ушли с пустыми руками. Мы для вас подписали футболку First and Red из 100% хлопка, которую я ношу. Она очень качественная, и здесь вы видите автограф нашего амбассадора. Для того, чтобы ее получить, примите участие в нашем розыгрыше. С условиями вы можете ознакомиться в описании под этим видео. Этот розыгрыш для подписчиков нашего YouTube-канала. Поэтому обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Конечно же, оставляйте комментарии и нажимайте палец вверх, чтобы видео продвигалось в рекомендациях на YouTube. Также подписывайтесь на наши социальные сети, ВК, Телеграм. В Телеграме вообще очень много эксклюзивного контента от наших амбассадоров. Арина Соболенко, Александр Бублик, Карен Хачанов, Диана Шнайдер. Очень много там всего крутого. Если вы хотите держать руку всегда на теннисном пульсе, на пульсе наших амбассадоров, обязательно Телеграм-подписка. И ВК в том числе, потому что там тоже много всего интересного. Спасибо большое за просмотр. На этом первый выпуск First and Tour подходит к концу. Во втором выпуске вас ждет также встреча с Ариной Соболенко. Поэтому вот уже сейчас готовьтесь к просмотру. Ну а я с вами, Павел Киста, прощаюсь. До встречи в следующем эпизоде First and Tour. На следующий, пожалуйста.